привет, Даша. Это будет долго, и мы даже не начали соблюдать 15. Надо спешить. Я вам поставлю колонку, чтобы меня было слышно. Вот так вот. Слышно, да? Я это проверила. Надеюсь, вы не испугали. Так что берем фломастеры, которые стираются. Хотя. Да. Будем, типа... Все аккуратно. Берем... Нет. Берем вот такую линейку и кладем ее. Сверху нее берем ножницы. Так, какие лучше? Вот такие розовые. Или такие... Или вот такие. Синие. Лучше это думаю. Или... Ну, короче, кладем. А собачек? Ладно. Ладно, кладем. Так, я не поняла. Ну, что-то не кладется. Первый к Тамаше готов. Так. Так, значит, мы идем собирать второе. Да, у нас будет? Наташа. Так, что? Пошли заберут. Так, теперь я его закрою. Вот туда. Ай, больно. Я буду делать иногда. Я тихий смс-чик. А потом громкий. Так, кладем. Красный. Потом берем оранжевый. Вот он. Кладем. Потом берем желтый. Берем его. Потом зелененький. Сразу запрыгать, сразу два. Я буду самый быстрый. И берем карандашик. Кладем желтый. И потом зелененький. Потом берем синенький. Где синий? Ребята,